Ребят, всем привет! Меня зовут Ира, и в этом видео я буду показывать, как создавался вот этот камин. Хочу оговориться и сказать, что это мое пробное первое видео, которое я снимала еще до того, как решила завести YouTube канал. Во время съемки я не заморачивалась со скоростью записи, со светом, с композицией и, в принципе, с тем, как смотрится кадр, но я все-таки решила смонтировать и выставить это видео на YouTube для того, чтобы оно служило напоминанием мне, как о моем первом видео. Я старалась сделать это видео максимально понятным настолько, насколько это возможно из тех заготовок кадров, которые у меня были. И буду очень рада, если кому-то это видео окажется полезным, а также буду очень благодарна вам, если вы решите поддержать мой канал и меня в принципе. Ну что, смотрим? Первым делом на листе пеноплекса толщиной 2 см размечаю кирпичики. Это легко делается обычным карандашом. Когда разметка нанесена, канцелярским ножом без особых усилий разрезаю кирпичики. Основой камина будут служить 4 картонные коробки. Все швы коробок заклеиваю бумажным скотчем. Далее белой акриловой краской в 2 слоя окрашиваю эти коробки. Далее склеиваю по 2 коробки. Они будут служить боковушками камина. Для склеивания использую универсальный клей титан. Далее из картона я вырезала арку, которая будет служить лицевой частью камина. По бокам и сверху арки оставила ушки, за которые буду приклеивать. После нанесения клея положила камин на бок до полного высыхания. В это время вырезала из картона заднюю часть камина и также его приклеиваю. Сверху уложила книги, которые будут служить прессом для лучшего склеивания. Далее из картона вырезала и приклеила нижнюю часть арки. Все швы между картоном прохожу термоклеем для более жесткой фиксации. Далее из пеноплекса толщиной 4,5 см буду формировать крышку и основание камина. Для начала я вымеряю и размечаю необходимые мне размеры. Далее по отметкам начинаю вырезать. Для этого я использовала малярный нож. К слову, вырезать было не так уж и просто.
Верх и низ приклеиваю на тот же клей Титан. Сверху прижимаю прессом и оставляю сушиться на ночь. Картон закрашиваю той же белой акриловой краской в 2 слоя. В принципе, основание камина готово. Дальше начинаю приклеивать кирпичики. Кирпичики также окрашиваю белой акриловой краской. На крышку камина приклеиваю самоклеющуюся пленку. На этом мой камин готов. Буду благодарна, если вы оцените это видео и подпишитесь на мой канал. До скорых встреч. Пока.